Студия Романа Пестерева представляет. Генеральные партнеры Fitness Life, Саха Today, Центр кластерного развития Якутия. 17 декабря в Саха академическом театре состоялось торжественное подведение итогов Года народной солидарности, под эгидой которого в Якутске завершается 2015 год. В этот вечер в праздничной атмосфере чествовали людей, коллективы организаций и предприятий, которые принимали активное участие в мероприятиях, выступали инициаторами проектов, которые, благодаря поддержке окружной администрации города Якутска, в 2015 году воплотились в жизнь. Это и открытие детских спортивных площадок, сбор средств на строительство мемориального комплекса солдат Туймады и появление теплых остановок, значительно облегчивших жизнь горожан зимой, появление социальных полок в магазинах. В течение года горожане участвовали в мероприятиях по благоустройству и санитарной очистке городских территорий. Личным примером показывали заботу о родной столице. В рамках направления «Цветущий Якутск» вывозили старые автокузова, а молодежь объединялась в добровольческие отряды, чтобы от чистого сердца помочь ветеранам, пожилым и детям, всем тем, кто нуждается в поддержке. Так, среди номинантов были представлены общественные и политические деятели, руководители крупных компаний и небольшие предприятия, обычные горожане, ветераны и молодежь. Знаете, я, честно говоря, не ожидал такого подъема, который у нас получился в 2015 году. Люди на самых разных уровнях, от больших руководителей, заканчивая пенсионерами, выдвигали идеи, их воплощали в жизнь. Проявлялась солидарность больших коллективов, маленьких предприятий, и в конечном итоге улучшалась жизнь в нашем городе. Мы все видим своими собственными глазами, ощущаем это. И, безусловно, те мероприятия, которые у нас прошли в рамках Года народной солидарности, показывают, что город на самом деле обретает своих хозяев в лице своих жителей, в лице горожан. Дорогие друзья, я благодарю за тот вклад, который вы внесли в дело. Ни один мэр, ни один глава, ни президент не смогут сделать жизнь людей лучше, если сами люди не будут в этом участвовать, не будут принимать эти идеи и не будут их воплощать в жизнь. 22 декабря в культурном центре «Сергеляхские огни» прошел праздничный вечер, посвященный подведению итогов деятельности Управления молодежной политики города Якутска под названием «Поколение лидеров». В этот день были названы имена самых ярких и талантливых молодых людей, представителей Якутска, внесших вклад в развитие молодежной политики столицы. Так, номинацию «Лидер года» получил главный специалист Управления молодежи и семейной политики окружной администрации города Якутска Николай Щанин. Добровольцем года стал известный общественник Антон Васильев. Звание лучшего патриотического мероприятия получил гражданско-патриотический клуб «Отчизна» под руководством Дмитрия Кобякова. Лучшим учебным заведением 2015 года признан Якутский колледж культуры и искусств. А победителем в номинации «Лучшее молодежное мероприятие» стал благотворительный турнир «Ботуры Туймады», организованный Маратом Николаевым в помощь Кириллу Грищенко. Номинация «Друг молодежи» была присуждена директору технопарка Якутия, депутату Якутской городской думы Анатолию Семенову. Самым же ярким прорывом года была признана юная участница танцевального коллектива «Завод» Диана Егорова Лил Ди. Лучшей среди общественных организаций стала первичная профсоюзная организация студентов Северо-Восточного федерального университета. Номинацию «Активист года» получила студентка второго курса филологического факультета Северо-Восточного федерального университета Вениамина Камынина. Те цели и задачи, которые поставлены были перед нами в 2015 году, Министерство по делам молодежи отметило. И это наша общая с вами победа. Город Якутск стал лучшей структурой по работе с молодежью. В этом году мы очень сильно развивали добровольчество. Самое запоминающее это у нас было в День России. Мы открыли первый в городе Якутске молодежный центр, где сейчас располагается у нас общественная организация «Город добра». И есть доступ всем общественным организациям, которые могут приходить в молодежный центр и проводить репетиции, проводить мероприятия, круглые столы, турниры. Второе значимое мероприятие – участие в создании мемориального комплекса солдат Туймада. И ребята по сей день проводят очень большую работу, находя списки тех погибших героев Великой Отечественной войны. Ну и третье мероприятие, конечно, это у нас было курс молодого бойца, которого не могу не отметить. Это ребята призывного возраста. В протяжении недели проходили службу. И в 2016 году мы делаем этот проект уже круглогодичным. Дорогие друзья, уважаемая молодежь, разрешите вас поздравить с наступающим Новым годом. Мы, Управление молодежи города Якутска, ждем вас с новыми идеями, с новыми проектами, которые будем реализовывать в 2016 году. До новых встреч!
Большом зале окружной администрации города Якутска 24 декабря состоялась традиционная предновогодняя встреча главы городского округа город Якутск Айсена Николаева с общественностью столицы, руководителями предприятий и организаций, депутатами Якутской городской думы. Во время ежегодного события глава города поздравил собравшихся с наступающим Новым годом и Рождеством, подвел итоги уходящего года и объявил наступающий год годом труда в столице. По словам мэра, год труда станет продолжением объявленных ранее года народной инициативы, года благоустройства и года народной солидарности в Якутске. Люди Якутска – это настоящее богатство нашей столицы. И я, так же, как и все вы, убежден, что наш Якутск – это город дружбы. Защита трудящегося человека, рост профессионализма во всех сферах и отраслях, повышение престижа труда – вот таковые целевые ориентиры в 2016 году. Все мы от мала до велика трудимся на своем месте. И каждый из нас вносит свой уникальный вклад в развитие Якутска. Времена работы спустя рукава должны уйти в прошлое. В год труда мы будем добиваться реального воплощения законодательных и практических механизмов защиты трудящихся. Более действенным должен стать общественный контроль за качеством труда, транспортным обслуживанием, в общепите, в розничной торговле, бытовых и коммунальных услугах. Ключевым критерием оказания всех форм поддержки предпринимателей со стороны муниципалитета станет сохранение и создание новых рабочих мест. В наступающем году мы будем еще более поощрять и поддерживать общественно полезный добровольческий труд. Считаю очень важным возрождать также и забытые и создавать новые традиции города, которые ставят труд людей труда, их достижения на самый высокий пьедестал. Труд на благо, созидательный и результативный, еще более объединит всех жителей города. Мы с вами, дорогие друзья, должны и дальше развивать Якутск, создавая новый облик нашего исторического города, добиваясь высокого качества жизни. В год труда, приумножая лучшие традиции города, мы все сделаем шаги в развитии Якутска. Инициативой, солидарностью и трудом будем делать столицу еще лучше и краше, чтобы все вы гордились нашим родным Якутском. После глава по традиции вручил государственные и городские награды и приветственные адреса горожанам, многолетним добросовестным трудом, внесшим вклад в социально-экономическое развитие столицы и республики. Радостную атмосферу праздника своим выступлением украсили артисты Государственного театра эстрады и Государственной филармонии Республики Саха-Якутия. С наступающим Новым годом собравшихся поздравили Чисхан, Харчана, Дед Мороз и Снегурочка. Вожатый – это товарищ, к которому всегда можно прийти за советом или помощью. Я беру пример с вожатых. Они искренне помогают нам раскрыть и проявить себя. Они заботятся о нас, учат, делятся своим жизненным опытом. Я доверяю вожатым и уважаю их. Они наша поддержка и опора. Читайте в новом номере Fresh Style и «Умный город». Творческая группа «Детсад». О якутском кино и не только. Мамочка из Таиланда. Екатерина Брызгалова, Фонбунь Ярак. Творческие люди из Якутии в новой рубрике Art Factory. А также фоторепортажи, интервью, мода, шопинг. 13 января в городе Якутске состоится концерт финалистки проекта «Голос» Наргиз Закировой «Ты моя нежность». Билеты в продаже в кассе кинотеатра «Центральный» и на сайте Афиша ЕКТ.ру. Студия Романа Пестерева. ТВ, интернет, билборды, кинотеатры, радио и газеты. Делаем рекламу быстро, качественно, креативно. Студия Романа Пестерева. Звоните 25 30 70. sahatoday.ru. Ищите нас в сети. Саха Тудей. Первый в республике онлайн-журнал с телеверсией «Умный город» iGorod.pro поможет читателям расширить кругозор и открыть новый взгляд на мир. Стань частью умного города. Заходи на iGorod.pro. Агентство «Недвижимость» в Якутии. 6 лет на рынке недвижимости. Продано более 6500 квартир в новостройках, более 9000 на вторичном рынке жилья. Оформлено около 16 000 сделок. Мы ваш ориентир в мире недвижимости.